Глава 161. Опасная битва. «Если вы мне доверяете, то я могу попробовать», — без колебаний ответил Хань Ли. Гань Цзючжэнь, не теряя времени на слова, ускорила складывание печатей, и пламя вокруг нее вспыхнуло с новой силой. Хань Ли заметил, что огненный след, соединяющий их, стал толще, а алое пламя, окутывающее его, горело еще яростнее, защищая его от пронизывающего холода. Синий свет вспыхнул в его глазах, когда он быстро осмотрел кристаллическую стену, окружающую их. Затем он резко подпрыгнул и бросился вперед. Благодаря слою пламени его скорость почти не снижалась ледяной ци, наполняющей воздух. Внезапно он остановился перед определенным участком кристальной стены. Золотые чешуйки покрыли его руку, и он ударил кулаком в пустоту перед собой. Раздался оглушительный грохот, когда кулак Хань Ли врезался в кристальную стену. Вся стена задрожала, испуская ослепительно белый свет, но осталась целой, без единой трещины на поверхности. В этот момент из стены вырвался поток серебристого света, который быстро расширился и поглотил Хань Ли, заморозив его вместе с пламенем, окружающим его. «Похоже, я была права», — пробормотала Гань Цзючжэнь, ничуть не удивленная случившимся. Казалось, она предвидела это и намеренно использовала Хань Ли, чтобы проверить реакцию кристальной стены на атаку. Однако в этот момент раздался громкий треск, и яркий золотой свет вырвался из тела Хань Ли, мгновенно разбивая лед вокруг него. Гань Цзючжэнь была поражена. «Судя по силе вашего тела, вы, должно быть, двойной культиватор, совершенствующий как магическую силу, так и физическое тело. Похоже, я вас недооценила», — искренне признала она. «Не вините меня за то, что я атакую вас, если вы попробуете это снова», — холодно ответил Хань Ли. Гань Цзючжэнь лишь кивнула с непроницаемым выражением лица, словно не сделала ничего плохого. Снаружи кристальной стены женоподобный мужчина нахмурился и воскликнул с недоверием. Как только кто-то оказывается запечатан ледяной ци, его дантянь и магическая сила замерзают. Как ему удалось сбежать? Если я не ошибаюсь, это человек, скорее всего, небесный бессмертный. Похоже, мы ошиблись, выбрав его своей целью, но отступать уже поздно. В любом случае, это прекрасная возможность испытать ту технику, сказал отвратительный мужчина, и в его глазах мелькнул холодный убийственный блеск. Как только он закончил говорить, он подплыл к кристальной стене и положил на нее руку. Начиная петь заклинание, он окутался обширным сиянием лазурного света. Лазурный свет напоминал бесчисленные светящиеся крылья, простирающиеся по обе стороны его тела, создавая завораживающее зрелище. Внутри кристальной стены у Хань Ли возникло дурное предчувствие, а Гань Цзючжэнь слегка нахмурилась. Сразу же после этого кристальная стена засияла ярким серебристым светом, переплетаясь с лазурным светом и образуя серию круглых массивов, каждый размером с мельничный жернов. Отвратительный мужчина издал громкий крик, и вся ледяная ци внутри кристальной стены мгновенно превратилась в бесчисленные острые ледяные копья длиной около 3 метров, которые устремились прямо на Хань Ли и Гань Цзючжэнь. Ледяные копья пронзительно свистели в воздухе, достигая своих целей в мгновение ика. Хань Ли сжал кулаки и начал быстро размахивать ими, выпуская сотни золотых кулачных проекций, чтобы столкнуться с ледяными копьями. Тем временем Гань Цзючжэнь взмахом запястья призвала огромный алый меч. Одной рукой она складывала печати, а другой размахивала мечом, создавая обширное пространство алых мечевидных проекций, напоминающих яркое красное солнце. Из алого сияния непрерывно вылетали шары алого пламени, встречая ледяные копья. Раздалась череда оглушительных взрывов, когда золотые кулачные проекции и алые огненные шары разбивались один за другим, но ледяные копья не ломались. Вместо этого они лишь отбрасывались назад, а затем, ненадолго застыв в воздухе, снова устремлялись к своим целям. Хань Ли продолжал размахивать кулаками, сдерживая ледяные копья, и в то же время осматривал окрестности своими глазами духовного прозрения. Он обнаружил, что каждое ледяное копье, похоже, было пропитано тончайшей нитью силы законов, что и придавало им невероятную прочность и проникающую способность. Даже с телом небесного бессмертного он определенно не хотел, чтобы эти копья в него попали. Однако его озадачивало то, как эти двое мужчин могли использовать так много нитей законов одновременно, когда они оба явно были лишь на ранней стадии истинного бессмертного. Более того, в его глазах мелькнуло удивление и понимание при виде огромного алого меча, которым владела Гань Цзючжэнь. Это было то же самое оружие, которым владел Змей-3 на острове Красной Луны. Если только Змей-3 не был убит, а его сокровище не было похищено, или он не одолжил свой меч этой женщине, то она была никем иным, как Змеем-3. Его ошеломила мысль о том, что член гильдии странников, который возглавлял всех в миссии по убийству Гун Шухуна, окажется женщиной. В то же время кристальная стена продолжала утолщаться под непрекращающимися усилиями женоподобного мужчины. Ледяная ци внутри становилась все плотнее, и Хань Ли с Гань Цзючжэнь постепенно оказывались в ловушке. «Мы не можем продолжать в том же духе, собрат Дао Слю».
При таких темпах нас либо одолеют эти ледяные копья, либо заморозит до смерти ледяная Ци, сказала Гань Цзюджень Хань Ли через голосовую передачу с мрачным выражением лица. «У вас есть способ выбраться отсюда?» — спросил Хань Ли. Он, естественно, тоже это понимал и уже приказал своему сущности огненного ворона оставаться в его теле и защищать его внутренние органы от проникновения ледяной Ци, поэтому пока он был в безопасности, но ситуация, несомненно, станет довольно мрачной, если он окажется в ловушке здесь надолго. «У меня есть способ разрушить этот массив, но мне нужно, чтобы вы защищали меня, пока я буду готовиться», — сказала Гань Цзюджень. «Хорошо, я могу это сделать», — ответил Хань Ли. Осознав, что Гань Цзюджень, скорее всего, Змей-3, он уже решил скрыть свои силы, чтобы не раскрывать свою личность Змея-15, поэтому, естественно, был рад такому плану. Таким образом, он отбил приближающуюся волну ледяных копий кулаками, затем встал перед Гань Цзюджень и взмахнул рукавом, выпуская набор из 9 летающих мечей. Сияющие белые мечи промелькнули в воздухе, оставляя за собой хаотичные следы белых мечевидных проекций. Выпустив мечи, Хань Ли сложил серию печатей, и летающие мечи немедленно начали непрерывно жужжать, прежде чем превратиться в обширное пространство белых мечевидных нитей, которые переплелись, образуя сеть мечей размером в несколько сотен метров, охватывающую как Гань Цзюджень, так и его самого. Гань Цзюджень, увидев это, немедленно убрала свой гигантский алый меч, а затем села на землю, скрестив ноги. После этого она перевернула руку, чтобы призвать темно-красный квадратный нефритовый кулон, на котором было выгравировано несколько свирепых зверей и который излучал неописуемую первобытную ауру. Холодный взгляд появился в глазах отвратительного мужчины снаружи кристальной стены, когда он увидел это, и он что-то передал женоподобному мужчине через голосовую передачу, после чего женоподобный мужчина ответил что-то, также через голосовую передачу. Затем они вдвоем одновременно переключились на различные печати, и тело 6 снежных жаб вокруг кристальной стены начали ярко светиться, продолжая издавать тот же пронзительный визг. В то же время слои иния, покрывающие их кожу, начали таять, обнажая их блестящие и полупрозрачные черные тела под ними. Одновременно тело отвратительного мужчины также начало ярко светиться, а его рука, прижатая к кристальной стене, стала черной, как чернила. Серия черных вен начала простираться из его руки во всех направлениях, мгновенно расползаясь по всей кристальной стене. Дурное предчувствие возникло в сердце Хань Ли при виде этого, и взмахом запястья несколько шаров молний тяжелой воды выпали из его рукава, прежде чем приземлиться в его ладонь. Однако прежде чем он успел выпустить их, все его тело резко напряглось, и он оказался полностью обездвижен. Темно-красный нефритовый кулон в руке Гань Цзюджень уже начал светиться алым светом, явно достигнув критической стадии активации, но весь прогресс был остановлен. Хань Ли быстро понял, что его заморозила сила законов льда в этом пространстве, которая внезапно стала значительно мощнее. Он немедленно приказал сущности огненного ворона в своем теле помочь ему восстановить подвижность, но все, что он мог услышать в ответ, это мучительные крики ворона в его сознании. Было ясно, что он также был обездвижен силой законов льда и был бессилен ему помочь. Тем временем все ледяные копья в окрестностях уже почернели и начали устремляться к Хань Ли и Гань Цзюджень, испуская еще более мощные колебания законов. Мрачный взгляд появился в глазах Хань Ли при виде этого. С его телом небесного бессмертного он, возможно, смог бы некоторое время противостоять нападению, но Гань Цзюджень оказалась в крайне опасной ситуации. Если ее убьют, ему придется в одиночку сражаться с 2 вражескими бессмертными и снежными жабами, что было далеко не заманчивой перспективой. Подумав об этом, он начал сжигать свою кровяную эссенцию, чтобы стимулировать бессмертную духовную силу в своем теле. Даже в этом случае он смог привлечь менее 1/1000 от общей бессмертной духовной силы, которой обладал, и направил ее в шар молнии тяжелой воды в своей руке. Вспышка молнии, и шар молнии тяжелой воды выпал из рукава Хань Ли. Раздался громовой взрыв, и черное солнце появилось не более чем в 30 сантиметрах от Хань Ли. Внутри черного солнца было обширное пространство серебристого света, которое затопило все тело Хань Ли. Мгновение спустя Гань Цзюджень также была поглощена взрывом черно-серебристого света. Раздалась череда раскатов грома, когда бесчисленные крошечные черные частицы изверглись во всех направлениях, образуя сферическую ударную волну, которая быстро расширялась, заставляя окружающее пространство дрожать и сотрясаться. Перед лицом сильного взрыва все приближающиеся ледяные копья были окончательно разбиты, и все пространство погрузилось в полный хаос. Глава 162. Подарок. Окружающая кристаллическая стена начала яростно дрожать, пытаясь сдержать мощную ударную волну, и раздался оглушительный грохот. 6 гигантских снежных жаб также содрогнулись, из их глаз начала сочиться черная кровь, а их ауры быстро угасали. Еще до того, как взрыв полностью утих, из кристальной стены раздалось несколько драконьих рыков. Вслед за этим из черно-серебристого света вырвалось обширное огненное сияние, и появились 3 огненных змея, сформированных из алого пламени.
Каждый змей был длиной более 300 метров, и из их пасти вырывалось палящее пламя, когда они набросились на окружающую кристальную стену. Раздался оглушительный грохот, кристальная стена яростно задрожала и мгновенно начала таять, а с ее поверхности поднимались клубы черного дыма. Раздался громкий шипящий звук, и вскоре 3 алых огненных змея уже проделали большую дыру в кристальной стене. Вылетев из стены, 3 змея переплелись, образуя бурлящую реку алого огня, которая устремилась прямо к паре вражеских культиваторов. К этому моменту отвратительный мужчина уже взлетел обратно на голову золотоглазой снежной жабы, и оба мужчины поспешно сложили серию печатей с встревоженным выражением на лицах, наблюдая за разрушением своего массива. В следующее мгновение 6 снежных жаб одновременно открыли пасти, извергая огромное облако черной ледяной ци, которое образовало ледяную стену в воздухе, чтобы противостоять реке пламени. Тем временем Хань Ли также вылетел из кристальной стены и предстал в довольно жалком виде с одеждой, превратившейся в лохмотья. Однако, помимо некоторого сотрясения внутренних органов, он остался практически невредимым. Он поднял голову, чтобы посмотреть на палящую реку пламени наверху, и в его глазах мелькнуло сложное выражение. Огненная река содержала не только силу законов огня. Вместо этого она была пропитана силой законов крови, аура которой была очень похожа на ауру покойного Гун Шухуна. Он повернулся и обнаружил, что платье Гань Цзюйчжэнь также было разорвано во многих местах, обнажая большие участки ее светлой и нежной кожи. Красная вуаль, закрывавшая ее лицо, также исчезла, а ее великолепные черты лица были немного бледными. Несмотря на это, ее глаза были полны холодного убийственного намерения, а квадратный нефритовый кулон, зажатый в ее руке, продолжал ярко светиться, а руны, начертанные на нем, непрерывно мерцали, но его алый цвет значительно потускнел по сравнению с предыдущим. В этот момент Хань Ли мог с уверенностью сказать, что эта женщина действительно была Змеем-3. На острове Красной Луны Змей-3 заявила, что ей нужно уладить некоторые дела после смерти Гун Шухуна, и, похоже, эти дела в основном заключались в сборе сокровищ, оставленных Гун Шухуном. Непрерывно раздавалась череда громких тресков, когда из места столкновения реки огня с ледяной стеной поднимались клубы черного тумана, напоминающие темное облако, застилавшее ночное небо. В этот момент 2 культиваторов, стоящие на голове жабы, выглядели гораздо менее спокойными и собранными, чем раньше. Их базы культивирования были ниже, чем у Гань Цзюйчжэнь, и теперь массив 6 жаб, расплавляющих огонь, на который они сильно полагались, был разрушен. Они обменялись взглядами, и оба начали подумывать о том, чтобы бежать с поля боя. 3 снежные жабы с другой стороны также прибыли на место происшествия, но ледяной ци, вырывающийся из пасти 6 жаб, было едва достаточно, чтобы сдержать реку алого пламени. Гань Цзюйчжэнь холодно фыркнула, увидев это, и открыла рот, чтобы извергнуть шар кровяной эссенции, отчего ее лицо еще больше побледнело. Затем она указала пальцем на шар кровяной эссенции, и он превратился в миниатюрного дракона, прежде чем мгновенно исчезнуть в нефритовом кулоне в ее руке. Раздался еще один драконий рев, и алый свет, исходящий от нефритового кулона, стал еще ярче, когда из него вылетел 4-й алый огненный змей, прежде чем присоединиться к реке огня, усиливая ее мощь и импульс. В то же время цвет нефритового кулона еще больше потускнел. С появлением 4-го огненного змея река пламени еще больше расширилась, и по окрестностям начала распространяться устрашающая аура. 2 культиваторов, стоящие на голове жабы, немедленно почувствовали, как их сердечный ритм резко участился, а кровь в их венах начала неконтролируемо бурлить и биться. Их, по понятным причинам, встревожил такой поворот событий, и они поспешно направили часть своей бессмертной духовной силы на подавление беспорядков в своих телах. В результате для поддержки 6 снежных жаб осталось меньше бессмертной духовной силы, и ледяная ци, вырывающаяся из их пастей, мгновенно уменьшилась. Бурлящая река пламени мгновенно захлестнула ослабленную ледяную ци, в мгновение яка затопив снежных жаб и 2 мужчин. Из пламени раздались 2 мучительных вопля, и сокровища, которые отчаянно призывали 2 культиваторов, начали спускать вспышки света, но вскоре эти вспышки света и их мучительные крики утихли. Увидев это, Хань Ли убрал свои 9 летающих мечей, а затем взмахнул рукавом, выпуская из кончиков пальцев вспышку бессмертной духовной силы, чтобы собрать все частицы тяжелой воды, которые разлетелись по окрестностям после взрыва шара молний тяжелой воды. Мгновение спустя вся суматоха в море алого пламени наконец утихла. Гань Цзюйчжэнь одной рукой сложила печать, а другой протянула руку, и обширное пространство алого пламени мгновенно превратилось обратно в 4 алых змеев, которые взмыли в небеса, прежде чем исчезнуть в нефритовом кулоне в ее руке. В воздухе остались лишь 2 сильно изувеченных тела, падающих на землю. Что касается снежных жаб, то их тела не могли сравниться с телом бессмертного, и они были сожжены дотла, так что от них ничего не осталось. Гань Цзюйчжэнь перевернула руку, чтобы достать несколько пилюль, которые она проглотила, а затем сделала манящий жест, и 2 кольца хранения взмыли в воздух, прежде чем упасть ей в ладонь. Однако она даже не взглянула на них, прежде чем бросить одно из них Хань Ли, который без колебаний поймал кольцо.
собрат Даослю, меня все это время мучает один вопрос. Мы встречались где-нибудь до этой поездки?» — спросила Гань Цзючжэнь, повернувшись к Хань Ли с ноткой пристального внимания в глазах. Выражение лица Хань Ли осталось неизменным, когда он спокойным голосом ответил: «Если бы я раньше встречал кого-то столь же потрясающего, как вы, я бы обязательно запомнил вас, но я не припомню никаких предыдущих встреч между нами». Глаза Гань Цзючжэнь слегка сузились, услышав это, и было ясно, что она не очень верит словам Хань Ли. Однако она не собиралась продолжать этот разговор и сказала: «В любом случае, я обязана вам благодарностью за сегодняшний день. Я не люблю быть кому-либо обязанной, поэтому вы можете взять этот талисман запечатывания бессмертного зеленого ветра в подарок». Говоря это, она взмахнула рукавом, и фиолетовый талисман полетел к Хань Ли. Хань Ли поднял руку, чтобы поймать талисман, и взглянул на него, обнаружив, что он усеян чрезвычайно глубокими серебряными рунами, что указывало на то, что это был высокоуровневый талисман, написанный скошенным серебряным текстом. Талисман содержал в себе изобилие духовной энергии, похоже, был даже более высокого калибра, чем талисман невидимости высшего зенита и талисман происхождения доспехов. «Благодарю вас, товарищ Даос Гань». Хань Ли сложил кулак в приветствии, а затем убрал талисман, чтобы позже изучить его подробнее. «Я проигнорирую тот факт, что вы следовали за мной сюда в этот раз, но не вините меня, если это повторится», заявила Гань Цзючжэнь, а затем быстро повернулась и ушла. На лице Хань Ли появилась кривая улыбка, когда он наблюдал за удаляющейся фигурой Гань Цзючжэнь, и он больше не задерживался здесь, быстро полетев обратно тем же путем, которым пришел, чтобы вернуться на ковчег. Битва произошла очень далеко от ковчега, поэтому никто ничего не заметил, а два старейшины стадии интеграции тела из торгового дома Чинсуань все это время сидели на палубе. Хань Ли на мгновение спрятался, а затем скрытно вернулся в свою комнату на ковчеге. Ночь быстро прошла, и летающий ковчег продолжил свой путь с первыми лучами солнца на следующий день. Естественно, вскоре мужчина с фамилией Коу обнаружил исчезновение Гань Цзючжэнь. Помимо Хань Ли, никто на ковчеге не знал, что произошло той ночью, и Хань Ли, естественно, не собирался никому рассказывать о том, что произошло. Мужчина с фамилией Коу был немного озадачен и встревожен, но ничего не мог поделать. В конце концов, они еще не прибыли к месту назначения, и он не выдал награду за миссию, так что, по сути, Гань Цзючжэнь бесплатно защищала ковчег на протяжении большей части их пути. В отличие от леса потерянных могил, пустыня Черной скалы была чрезвычайно пустынной, и в ней не было видно ни одного живого существа. Летающий ковчег двигался на максимальной скорости, и даже ограничения сокрытия не были активированы, поскольку вся духовная энергия способствовала дальнейшему ускорению. Ковчег летел так быстро, что был не более чем белой тенью в воздухе, и хотя в этом районе не было никаких признаков демонических зверей, мужчина с фамилией Коу все же попросил Хань Ли нести караульную службу вместе с двумя старейшинами стадии интеграции тела. Почти полдня прошло очень быстро, и летающий ковчег углубился в пустыню Черной скалы. Хань Ли стоял с одной стороны ковчега, осматривая землю внизу, и как раз минуту назад он отчетливо почувствовал, как гравитационная сила в этом районе начала увеличиваться. Летающий ковчег немного пострадал от этого, и белый свет, исходящий от его поверхности, начал слегка мерцать, а его скорость также снизилась. Подумав немного, Хань Ли высвободил свое огромное духовное чувство, посылая его на несколько километров вглубь Земли. Здесь огромное количество первичной магнитной черной железной руды. Неудивительно, что оно способно создавать такое огромное гравитационное притяжение. Помимо этого, он также убедился, что в этом районе нет темных зверей, если только они не прячутся еще глубже под землей. Хань Ли продолжал исследовать свое духовное чувство еще глубже под землей, и в его глазах быстро появилось удивленное выражение. Из-за наличия подземных рудных жил глубоко под землей переплетались всевозможные хаотические подземные энергии и гравитационные силы, мешая его духовному чувству проникнуть дальше. Вместо того, чтобы настаивать на своем, он пошел на компромисс и начал распространять свое духовное чувство наружу. Немного позже Хань Ли резко поднял голову и устремил взгляд вперед, словно что-то заметил. Однако, подумав немного, он решил не поднимать тревогу, но в его глазах мерцал синий свет, когда он присмотрелся внимательнее. Мгновение спустя один из старейшин стадии интеграции тела на другой стороне ковчега внезапно вскочил на ноги, обнаружив своим духовным чувством присутствие нескольких черных ящериц впереди. Совершив это путешествие уже много раз, он был хорошо знаком с пустыней Черной скалы и сразу же опознал этих черных ящериц как разновидность темных зверей, известных как темноспинные железные ящерицы, которые довольно часто встречались в пустыне Черной скалы. Их тела были твердыми, как железо и сталь, но они не были особо сильными, а те, что были впереди, были примерно на стадии заложения основ. Единственное, что его беспокоило, это то, что эти ящерицы были социальными существами, которые часто жили стаями, насчитывающими сотни миллионов особей, и одно их огромное количество могло оказаться очень трудным для борьбы. Более того, насколько ему было известно, эти существа не должны были быть активными в дневное время.
Глава 163. Кризис звериного прилива. В глазах старейшины мелькнуло замешательство, но он не был особо обеспокоен, видя, что это всего лишь несколько низкоуровневых темноспинных железных ящериц. Другой старейшина стадии интеграции тела вскоре тоже заметил темноспинных железных ящериц впереди, но, как и первый старейшина, решил, что они не представляют угрозы. Однако по мере того, как летающий ковчег продолжал свой путь, выражения лиц двух старейшин стадии интеграции тела становились все более и более тревожными. Вначале темноспинные железные ящерицы появлялись лишь небольшими группами по несколько штук за раз, но вскоре они начали выходить толпами и становились все более и более сильными. К этому моменту уже появились ящерицы стадии формирования ядра и выше. «Собрат Даослю, у меня такое чувство, что что-то не так», — мрачным голосом сказал старейшина стадии интеграции тела, стоящий слева. Услышав это, старейшина Лю, похоже, о чем-то задумался, и, судя по его реакции, это была не самая приятная мысль. Духовное чувство остальных людей на ковчеге не могло достичь такого же расстояния и охвата, как у двух старейшин стадии интеграции тела, но они тоже начали замечать большое количество темноспинных железных ящериц в этом районе, и все становились все более и более встревоженными. Мужчина с фамилией Коу подлетел к двум старейшинам и встревоженным голосом спросил, что происходит со всеми этими ящерицами. Два старейшины обменялись взглядами, после чего один из них ответил: «Мы пока не знаем, что происходит, но эти темноспинные железные ящерицы — темные звери, и мы никогда не видели, чтобы они были активны днем. Если мы быстро выберемся из этого района, проблем быть не должно. Полный вперед! Мы должны как можно скорее убраться отсюда», — приказал мужчина с фамилией Коу, повернувшись к одному из своих подчиненных. Тем временем Хань Ли все это время молчал, осматривая окрестности, скрестив руки за спиной. Мужчина с фамилией Коу был несколько недоволен отстраненным отношением Хань Ли, но не мог открыто критиковать его за это, и все, что он мог сделать, это слегка покачать головой в знак неодобрения. Из двух культиваторов интеграции тела, которых он нанял, один внезапно исчез по неизвестной причине, а другой явно не был знаком с местностью. На данный момент он мог только молиться, чтобы не произошло никаких серьезных происшествий и чтобы они смогли как можно скорее выбраться из этого опасного района. По мере того, как летающий ковчег продолжал свой путь, гравитационная сила, исходящая снизу, становилась все более и более ощутимой. Ковчег был сокровищем приличного калибра, но его огромные размеры и вес означали, что он неизбежно замедлялся перед лицом возросшей гравитации. Еще большее беспокойство вызывало то, что количество темноспинных железных ящериц впереди росло в геометрической прогрессии, и некоторые из них даже начали рычать на летающий ковчег, словно собираясь наброситься. Заметив несколько более крупных ящериц, обладающих силой стадии зарождающейся души, два старейшины стадии интеграции тела, наконец, не смогли больше сохранять самообладание. Мужчина с фамилией Коу тоже видел, что что-то явно не так, и предложил: «Учитывая сложившуюся ситуацию, я предлагаю повернуть назад и подождать несколько дней, прежде чем снова пытаться пересечь эту пустыню черной скалы. Это всего лишь задержка на несколько дней, а безопасность превыше всего». Оба старейшины стадии интеграции тела также были склонны к этому предложению. Они не так долго путешествовали по пустыне черной скалы, поэтому, если бы они повернули назад сейчас, у них должно было быть достаточно времени, чтобы выбраться из пустыни до наступления ночи. Однако как раз в тот момент, когда старейшина Лю собирался ответить, внезапно произошел непредвиденный поворот событий. Впереди раздался грохот, и земля в радиусе нескольких десятков километров начала яростно дрожать. Даже летающий ковчег немного пострадал, слегка покачиваясь, словно испытывая турбулентность. Все на ковчеге устремили взгляды вперед с изумленным выражением лиц. Вдали, на горизонте, в небо вздымалась серия толстых черных столбов, словно множество черных гор внезапно поднялось из земли. Затем черные столбы рассыпались на бесчисленные черные частицы, которые, подобно Черному морю, устремились к летающему ковчегу. С помощью своего духовного чувства люди на ковчеге могли определить, что эти черные точки на горизонте — все темноспинные железные ящерицы разных размеров. В мгновение весь ландшафт впереди был полностью затоплен этой бушующей черной волной, так что едва ли что-либо еще было видно. «Мы столкнулись со звериным приливом», — воскликнул старейшина Лю с встревоженным выражением лица. У всех мгновенно побелели лица, когда они осознали это, а брови Хань Ли слегка нахмурились. В книге, которую он читал о пустыне черной скалы, упоминался этот тип звериного прилива, и это было чрезвычайно опасное явление. В некоторых случаях эти звериные приливы могли даже измотать бессмертного до смерти. На лбу мужчины с фамилией Коу мгновенно выступил холодный пот, и он отчаянно закричал: «Разворачивайте ковчег!». Быстрее весь ковчег мгновенно погрузился в хаос, все спотыкались на палубе в слепой панике.
Ослепительно-белый свет вырвался из ковчега, когда его насильно остановили, после чего он быстро развернулся, чтобы бежать обратно тем же путем, которым пришел. Однако он не успел уйти далеко, как впереди раздался оглушительный грохот, и земля разверзлась, выпустив еще один огромный столб темноспинных железных ящериц, который преградил им путь к отступлению. Ковчег оказался в ловушке между бесчисленными ящерицами, которые приближались как спереди, так и сзади. По бокам ковчега еще оставались проходы, но два роя ящериц спереди и сзади быстро распространялись, быстро образуя кольцо, которое полностью окружало ковчег со всех сторон. Увидев это, лица у всех еще больше побледнели. Как бы ни был крепок ковчег, он никак не смог бы продержаться долго перед лицом такого грозного звериного прилива. «Что нам делать, старейшины?» Мужчина с фамилией Коу обливался потом и неконтролируемо дрожал, обращаясь к 3 культиваторам интеграции тела на ковчеге. Выражения лиц 2 старейшин стадии интеграции тела стали чрезвычайно мрачными, и на данный момент им ничего не оставалось, как бороться за свою жизнь. Учитывая их базы культивирования, если бы они покинули ковчег и бежали самостоятельно, возможно, у них было бы 50% шансов спастись живыми. Однако, будучи старейшинами торгового дома Чинцюань, который был одним из 3 крупнейших торговых домов во всем регионе бессмертных, они были обязаны защищать интересы торгового дома во времена опасности. Если бы они бежали отсюда, то были бы осуждены и преследовались по всему северному ледниковому региону бессмертных. Брови Хань Ли были слегка нахмурены, но он сохранял спокойствие и хладнокровие. Он несколько раз взглянул по сторонам ковчега, после чего на его лице появилось заинтересованное выражение. «Вы что-то обнаружили, собрат Даос Лю?» — поспешно спросил старейшина Лю, увидев это. «Если присмотреться, похоже, эти ящерицы не нападают на нас», — ответил Хань Ли. 2 старейшины стадии интеграции тела слегка замешкались, услышав это, а затем повернулись, чтобы осмотреть окрестности, и, действительно, ящерицы дрались между собой, яростно кусая и царапая друг друга. Более того, все быстро заметили, что 2 роя ящериц немного отличаются по внешнему виду. У ящериц впереди были темно-красные узоры на теле, а у тех, что были позади ковчега, полностью черные, что указывало на то, что они принадлежат к разным видам. Теперь я понимаю, что происходит. Эти 2 роя ящериц сражаются за эту территорию. Неудивительно, что они появились днем, размышлял старейшина Лю, и в его глазах появилось просветленное выражение. В любом случае, раз уж мы не являемся их целью, нам нужно придумать способ, как можно скорее выбраться отсюда. В противном случае мы все равно будем втянуты в их конфликт, мрачным голосом сказал другой старейшина. Мужчина с фамилией Коу немедленно кивнул в ответ, и после того, как он отдал несколько распоряжений, летающий ковчег начал светиться ослепительно-белым светом, улетая влево. К этому моменту 2 роя ящериц уже полностью столкнулись и вели ожесточенную битву. Ослепленные своей кровожадностью, они набрасывались на все, что не было одним из их собратьев, и гигантский летающий ковчег не был исключением. Вокруг ковчега мгновенно возник защитный световой барьер, который с трудом продвигался вперед, отражая атаки бесчисленных железных ящериц. Увидев это, Хань Ли и 2 старейшины стадии интеграции тела немедленно пришли в движение. Старейшина Лю начал петь заклинание, одновременно быстро складывая серию печатей, из его тела мгновенно вырвался поток черного пламени. Затем черное пламя по его велению превратилось в бесчисленные огненно-черные нити, и огненные нити переплелись, образуя огромную сеть размером в несколько километров, прежде чем устремиться к массам окружающих железных ящериц. Внезапно огненно-черная сеть яростно взорвалась, заставив все пространство содрогнуться, когда волны огня хлынули во все стороны, мгновенно образуя море черного пламени размером в несколько километров. Все железные ящерицы, соприкоснувшиеся с морем огня, мгновенно разрывались на куски, прежде чем упасть с неба обугленными кусками плоти. Тем временем другой старейшина сложил одной рукой печать, и вокруг него вспыхнул синий свет, после чего появились 2 массивных синих молниеносных питона. Каждый из питонов был длиной в несколько сотен метров, и вокруг обоих потрескивала ослепительная синяя молния, когда они набросились на прилив ящериц. Соприкоснувшись с железными ящерицами, синие молниеносные питоны мгновенно взорвались, посылая бесчисленные толстые молнии во все стороны. Все железные ящерицы, пораженные молниями, мгновенно взрывались, посылая на землю бесчисленные разрушенные тела. Что касается Хань Ли, то он обратился к своему надежному набору из 9 летающих мечей, которые превратились в бесчисленные мечевидные нити, с легкостью разрезающие большие полосы железных ящериц. Каждый из них стоял с одной стороны ковчега, изо всех сил стараясь уничтожить приближающихся железных ящериц. Однако этих существ было просто слишком много, и, несмотря на все их усилия, им удавалось сдержать лишь часть железных ящериц, в то время как бесчисленное множество других все еще могло врезаться в ковчег. Непрерывно раздавалась череда громких ударов, и ковчег напоминал маленький плот в бурном море, едва держась за дорогую жизнь перед лицом прилива ящериц. Защитный световой барьер вокруг ковчега тоже яростно дрожал, к ужасу и панике всех, кто находился на ковчеге.
Внезапно впереди раздался скрежещущий рев, напоминающий резкий звук металла, трущегося о металл, и он был отчетливо слышен даже сквозь шум разворачивающейся битвы. Все на ковчеге почувствовали резкую боль в голове, словно их только что укололи стальными иглами, и их лица еще больше побледнели. Сердца двух старейшин стадии интеграции тела также содрогнулись, услышав этот рев. Впереди, на расстоянии более 3 километров, из земли появилась гигантская железная ящерица размером около 150 метров. Ее тело было полностью черным, а на спине было несколько толстых черных крючковатых шипов, в то время как из пасти торчали острые клыки, что придавало ей чрезвычайно устрашающий вид. Глава 164. Скрытое могущественное существо. От тела гигантской ящерицы исходила огромная аура, указывающая на то, что она обладает силой стадии интеграции тела. Прежде чем все успели отреагировать, позади них раздался еще один оглушительный рев. Земля взорвалась, из нее появилась еще одна гигантская ящерица, примерно такого же размера, как и ящерица стадии интеграции тела, и она была столь же устрашающей на вид, с яркими узорами на спине и парой длинных темно-красных рогов на голове. Более того, она также излучала ауру стадии интеграции тела. Это оба короля железных ящериц. Неудивительно, что здесь их так много, пробормотал старейшина Лю, и его зрачки резко сузились. Глаза мужчины с фамилией Коу внезапно загорелись, и он спросил: значит ли это, что если эти короли железных ящериц умрут, то битва закончится? Возможно, но они оба довольно равны по силам, поэтому я боюсь, что в ближайшее время не будет решительного исхода. В обычных обстоятельствах старейшина Ци и я, возможно, смогли бы убить королей ящериц, но учитывая сложившуюся ситуацию. Голос старейшины Лю затих, и он слабо вздохнул при виде бесчисленных железных ящериц вокруг ковчега. Как раз в этот момент два короля ящериц обменялись взглядами издалека, а затем со скоростью молнии взмыли в воздух. Два массивных существа яростно столкнулись с оглушительным грохотом в воздухе недалеко от ковчега, а затем вступили в ожесточенную схватку. Во все стороны распространялись сильные ударные волны, перемежающиеся вспышками ослепительного черно-красного света. Все более мелкие железные ящерицы поблизости мгновенно разлетелись, а некоторые даже были разорваны на куски ударными волнами. Перед лицом мощных ударных волн защитный световой барьер вокруг ковчега яростно дрожал, а сам ковчег был насильно отклонен от своего первоначального курса. Мужчина с фамилией Коу взглянул на постепенно истончающийся световой барьер и встревоженным голосом призвал: «Ковчег не сможет продержаться долго. Вы должны что-то придумать, старейшины». Однако два старейшины стадии интеграции тела могли только изо всех сил сдерживать волны железных ящериц, и даже это оказалось для них непосильной задачей, поэтому они никак не могли сделать что-либо еще. Как раз в этот момент Хань Ли внезапно поднял руку, а затем щелкнул пальцем по воздуху. Внезапно из ниоткуда вырвался ослепительно белый свет, заставивший всех инстинктивно закрыть глаза. Более того, из белого света хлынул поток своеобразных энергетических колебаний, полностью отключивших духовное чувство всех, кто находился на ковчеге. В следующее мгновение Хань Ли исчез с места во вспышке серебристой молнии, а затем мгновенно появился прямо над головами двух гигантских королей ящериц на расстоянии нескольких километров. Золотой свет вспыхнул на его кулаках, когда он обрушил их на головы королей ящериц, и у двух гигантских существ даже не было времени среагировать, прежде чем их головы с легкостью разлетелись на куски, словно пара яиц, разбрызгивая во все стороны огромные объемы крови и внутричерепной жидкости. У двух гигантских ящериц даже не было возможности закричать, прежде чем они превратились в пару трупов, которые упали с неба, прежде чем тяжело рухнуть на землю. Тем временем тело Хань Ли снова озарила серебристая молния, и в следующее мгновение он уже вернулся на ковчег. Все это произошло в течение не более чем секунды, и сразу же после этого весь белый свет исчез, словно его и не было. Все на ковчеге были полностью ошеломлены. «Что это был за белый свет только что?» — спросил кто-то. Ни у кого не было ответа, и даже два старейшины стадии интеграции тела были в полном недоумении. Внезапно один из старейшин стадии интеграции тела осознал, что все железные ящерицы в округе внезапно прекратили драться. Более того, кровожадность в их глазах угасла, сменившись шоком и паникой. В следующее мгновение из орд железных ящериц раздалось несколько громких рыков, и две противоборствующие армии быстро разделились, прежде чем броситься на утек и скрыться в земле. В мгновение эко более половины железных ящериц в округе исчезли, и ландшафт, наконец, снова стал виден. Смотрите. Два короля железных ящериц мертвы, кто-то на ковчеге заметил пару тел королей железных ящериц, лежащих на земле на расстоянии нескольких километров, и в этот момент пару тел уносили несколько более мелких железных ящериц. Все были поражены, увидев это, включая пару старейшин стадии интеграции тела. Независимо от того, что здесь произошло, я думаю, что нашим лучшим решением было бы как можно скорее убраться отсюда, сказал Хань Ли. Мужчина с фамилией Коу поспешно кивнул в ответ. Вы правы, старший Лю.
Полный вперед, летающий ковчег начал светиться ярким белым сиянием, продолжая свой путь на полной скорости, быстро улетая из этого района. Их не преследовали никакие железные ящерицы, и, увидев это, все коллективно вздохнули с облегчением. Что только что произошло, я не знаю. После этой вспышки белого света оба короля железных ящериц были убиты. Если вы спросите меня, на ковчеге, должно быть, было скрытое могущественное существо. И именно он убил двух королей железных ящериц, но он не хотел раскрывать свое прикрытие, поэтому использовал этот белый свет, чтобы скрыть свои действия. Это абсурд. Если вы спросите меня, какой-то бессмертный, должно быть, просто проходил мимо. Ни один обычный человек не смог бы убить двух демонических зверей стадии интеграции тела в мгновение ИК. Если это действительно был просто какой-то проходящий мимо бессмертный, то зачем он выпустил этот белый свет в качестве дымовой завесы? Все на ковчеге обсуждали только что произошедшее, и атмосфера стала немного странной. Два старейшины стадии интеграции тела также незаметно рассматривали всех на ковчеге, словно пытаясь выяснить, кто же этот скрытый могущественный спутник. Однако они не осмеливались совать нос слишком глубоко. Учитывая, как этот человек смог так быстро убить тех двух королей железных ящериц, он должен был быть как минимум культиватором Великого Вознесения, или даже легендарным истинным бессмертным, и они определенно не осмеливались рисковать, раздражая такое могущественное существо. Тем временем Хань Ли сидел, скрестив ноги, на палубе ковчега, и время от времени попадал под пристальные взгляды окружающих, но не обращал на эти любопытные взгляды никакого внимания. Остальная часть пути прошла очень гладко, и в ту ночь они выбрались из пустыни Черной скалы, не подвергшись дальнейшим нападениям, к большому облегчению всех. Вылетев из пустыни Черной скалы, они увидели обширный луг. Время медленно шло, и любопытство всех к личности того таинственного могущественного существа постепенно угасало по мере того, как продолжались дни монотонного путешествия. Более полугода пролетело в мгновение ИК, и ковчег летел над унылой пустыней. Их пункт назначения, город Яркого холма, был уже очень близко, расположенный как раз по ту сторону этой пустыни. Путешествие было довольно гладким, и ковчег столкнулся с некоторыми опасными ситуациями, но ни одна из них не была такой ужасной, как та, с которой они столкнулись в пустыне Черной скалы. В этот момент Хань Ли сидел, скрестив ноги, в своей комнате. Он быстро складывал серию печатей, пока шар тяжелой воды медленно сливался с дугами серебристой молнии перед ним. Вскоре появился черный шар, еще один шар молнии тяжелой воды. На его лице появилось радостное выражение, когда он убрал его. На протяжении всего этого путешествия Хань Ли совершенствовал молнии тяжелой воды всякий раз, когда у него было свободное время, и к этому моменту он уже израсходовал почти половину своего запаса тяжелой воды, чтобы произвести более 30 шаров молний тяжелой воды. Он на мгновение поправил одежду, прежде чем подняться на ноги, а затем вышел на палубу и устремил взгляд на желтую пустыню внизу. Пустыня называлась бескрайним песчаным морем и была чрезвычайно обширной, но демонические звери здесь были очень слабыми и редкими, поэтому это был очень безопасный район. Даже два старейшины стадии интеграции тела не несли караульную службу на палубе. Это путешествие заняло много времени, но как только он прибудет в город Яркого холма, у него появится доступ к массивам телепортации, которые значительно ускорят его путешествие. Мужчина с фамилией Коу как раз оказался поблизости и сразу же подошел к Хань Ли, чтобы поприветствовать его, на что Хань Ли слегка кивнул. Мужчина с фамилией Коу выглядел сильно взволнованным, когда сказал: «Старший Лю, мы уже менее чем в дне пути от города Яркого холма. Спасибо вам за ваше старание во время этого путешествия. Вы слишком добры, товарищ Даос Коу. Я взялся за эту миссию, поэтому вполне естественно, что я выполняю свой долг», — с улыбкой ответил Хань Ли. «Какие у вас планы после прибытия в город Яркого холма, старший Лю?» — спросил мужчина с фамилией Коу. «Я». Голос Хань Ли внезапно оборвался, когда он вдруг повернул взгляд вправо. На далеком горизонте в том направлении появились несколько теней, а также чрезвычайно слабый вой. Он немедленно высвободил свое духовное чувство, после чего на его лице появилось мрачное выражение. Что случилось? Старший Лю, мужчина с фамилией Коу, проследил за взглядом Хань Ли, одновременно высвобождая свое духовное чувство, и его выражение лица мгновенно резко изменилось, когда он закричал: «Это астральная ветряная буря! Остановите ковчег и вырыйте яму, чтобы он мог спрятаться». Быстрее, ни в одной из книг, которые приобрел Хань Ли, не упоминалось об этой так называемой астральной ветряной буре, но, судя по реакции мужчины с фамилией Коу, это должно было быть что-то довольно опасное. На ковчеге началась полная паника, когда другие быстро начали замечать приближающуюся бурю на горизонте, и те, кто был знаком с климатом в этом районе, были крайне встревожены. Ковчег постепенно остановился, после чего из своих комнат вылетели два старейшины стадии интеграции тела. Старейшина Ци перевернул руку, чтобы достать большой желтый флаг, и по его велению флаг резко увеличился в несколько десятков раз по сравнению с первоначальным размером, излучая при этом ослепительно желтый свет. Старейшина взмахнул рукавом, и толстый столб желтого света выстрелил вперед,
прежде чем устремиться в песок пустыни внизу. Земля в радиусе нескольких десятков километров яростно задрожала, когда земля резко раскололась, прежде чем расступиться в обе стороны. Мгновение спустя на земле появилась огромная черная расщелина, напоминающая темную бездну глубиной в несколько километров. Тем временем черные тени вдали быстро приближались, являя собой серию гигантских черных облаков, внутри которых непрерывно раздавался громоподобный вой. Вокруг ковчега бушевали свирепые порывы ветра, поднимая в небо огромные объемы песка. «Быстрее!» — призвал мужчина с фамилией Коу. Ковчег немедленно спустился в огромную расщелину в земле, быстро исчезнув в ней. Затем старейшина Ци взмахнул флагом, который он держал в руке, и расщелина закрылась сверху, образуя вокруг ковчега массивную подземную пещеру. Тем временем свирепые порывы желтого ветра пронеслись над пустыней наверху, словно стая больших ветреных драконов, застилая собой все небо. Песок пустыни был взбудоражен ветром до безумия, и весь район погрузился в полный хаос. Порывы ветра напоминали хлыст великана, который с разрушительной силой многократно хлестал по земле, и, хотя летающий ковчег находился на глубине нескольких километров под землей, все еще отчетливо слышали громоподобный шум, раздающийся наверху. Глава 165. Неожиданная встреча. Мужчина с фамилией Коу стоял рядом с Хань Ли и с облегчением сказал: «Хорошо, что старший Лю заметил это очень рано. В противном случае мы бы оказались в серьезной опасности». «Что это за астральная ветряная буря, о которой вы говорите, собрат Даос Коу?» — спросил Хань Ли, приподняв бровь. Астральная ветряная буря — это своего рода природное явление, которое возникает только в этой пустыне, и это очень редкое явление, но как только оно возникает, оно сеет хаос на территории радиусом в сотни тысяч километров. И единственный способ справиться с этим бедствием — спрятаться глубоко под землей и дождаться, пока буря пройдет, прежде чем возвращаться на поверхность, объяснил мужчина с фамилией Коу, и он явно очень опасался этой формы стихийного бедствия. «Я пересекал эту пустыню не менее 100 раз, и это всего лишь второй раз, когда я столкнулся с этим бедствием. В тот раз я был свидетелем того, как летающий ковчег, который не смог вовремя уйти под землю, был мгновенно превращен в пыль бурей», сказал старейшина Ци с ноткой затаённого страха в глазах. Судя по всему, эта пустыня когда-то была городом, но по какой-то причине однажды над городом внезапно пронеслась астральная ветряная буря, мгновенно сравняв его с землей, и так появилась эта пустыня, добавил старейшина Лю. «Понятно», — ответил Хань Ли, кивнув. «Мы находимся не более чем в дне пути от места назначения, но похоже, что нам придется подождать еще несколько дней, пока эта астральная ветряная буря пройдет, прежде чем мы продолжим путь», вздохнул мужчина с фамилией Коу. Затем он ушел, чтобы проверить, не повреждены ли какие-либо товары на ковчеге. Тем временем Хань Ли сел, скрестив ноги, и закрыл глаза, чтобы помедитировать. Пустыня над Хань Ли и остальными в настоящее время была опустошена астральной ветряной бурей, но все было мирно и спокойно в сотнях тысяч километров от бескрайнего песчаного моря. Вдоль обширного горного хребта, простирающегося на десятки тысяч километров, росли бесчисленные пышные леса, среди которых были разбросаны города, поселки и деревни. В центре горного хребта находился лазурный город, занимавший огромную площадь. Его стены были высотой более 300 метров, а над городскими воротами большими золотыми иероглифами были написаны слова «Город яркого холма». Город, казалось, был не меньше города Черного ветра, и он был заполнен высокими зданиями, которые отличались по стилю строительства от зданий в городе Черного ветра тем, что были более грубыми и неотесанными, но казались более внушительными и величественными. В городе виднелась одна процветающая улица за другой, простирающаяся до самого горизонта. В центре города Яркого холма находилась огромная белая пагода, выделяющаяся как особенно привлекательная достопримечательность даже по сравнению со всеми высокими зданиями вокруг нее. Здесь располагались массивы телепортации города, и люди регулярно входили и выходили из здания, представляя собой живое и хаотичное зрелище. Как раз в этот момент из входа в гигантскую пагоду бок о бок вышли две фигуры. Один из них был пожилым мужчиной с седыми волосами и белой бородой. На нем была парчевая роба 5 цветов, и, несмотря на свой, казалось бы, преклонный возраст, он выглядел очень бодрым и полным сил. Рядом с ним был красивый молодой человек в облегающей черной робе с холодным взглядом. «Брат Фан, если я правильно помню, на остальной части вашего пути больше не будет массивов телепортации. Кроме того, море Черного ветра расположено в самом западном регионе континента, и я слышал, что туда очень трудно попасть», сказал пожилой мужчина в парчевой робе. «Учитывая, сколько времени прошло, мы даже не знаем, находится ли он еще в море Черного ветра. В целях безопасности мне придется побеспокоить вас, чтобы вы еще раз проверили его местонахождение», сказал Фан Пань, взглянув на небо. «Очень хорошо». Пожилой мужчина в парчевой робе кивнул в ответ, а затем перевернул руку, чтобы достать сокровище в виде тарелки. Он соединил указательный и средний пальцы, прежде чем направить их прямо на тарелку, а затем начал петь заклинание.
При этом тарелка начала излучать ослепительный золотой свет, и очень близко к центру тарелки появилась мерцающая алая, к большому удивлению пожилого мужчины. Он уже покинул море черного ветра. Спросил Фан Пань, явно уже ожидая такого исхода. Не только это, но он сейчас очень близко к этому городу, ответил пожилой мужчина в парчевой робе с недоверчивым выражением лица. Фан Пань слегка замешкался, услышав это, а затем спросил: «А? Он находится к западу от нас. Верно, но по какой-то причине он, похоже, остановился», ответил пожилой мужчина в парчевой робе с озадаченным выражением лица. «Идем со мной», — сказал Фан Пань, вылетая из города полосой света, и пожилой мужчина поспешно последовал за ним. Немного позже они появились на вершине высокой горы в нескольких сотнях километров от города, наблюдая за астральной ветряной бурей, которая бушевала вдали на западе. Похоже, он укрывается от какого-то стихийного бедствия. «Нет необходимости больше ждать, пойдем прямо к нему», — сказал Фан Пань. Пожилой мужчина в парчевой робе слегка нахмурился, услышав это. «Мы уже так долго выслеживали его. Зачем такая спешка сейчас?» Учитывая его нынешнее местоположение, его следующим пунктом назначения наверняка будет город Яркого Холма, так почему бы нам не подготовиться здесь и не устроить ему засаду, как только он прибудет? Можешь подождать здесь, и если хочешь, но я не собираюсь ждать ни минуты больше», — заявил Фан Пань, резко вскочив с вершины горы, а затем мгновенно исчез вдали. Пожилой мужчина в парчевой робе покачал головой, слабо вздохнув, а затем также исчез с места во вспышке пятицветного света. Тем временем внутри подземной пещеры отчетливо был слышен вой ветра наверху, и все, включая Ханли, сидели с закрытыми глазами в молчаливой медитации. Внезапно его брови резко нахмурились, и он резко распахнул глаза. Только что кровяная эссенция в его теле внезапно пришла в сильное волнение, бешено бурля в его венах, до такой степени, что он почувствовал неестественный жар, пробегающий по его венам. «Что-то приближается ко мне». В его сердце закралось сильное чувство тревоги. Подумав немного, он мгновенно поднялся на ноги, и все вокруг были поражены этим внезапным движением, открыв глаза и наблюдая за ним с настороженным выражением лица. Он не обратил внимания на реакцию окружающих и внезапно исчез с места во вспышке лазурного света. Остальные люди в подземной пещере даже не успели ничего сказать и могли только обмениваться недоуменными взглядами. Вылетев из подземной пещеры, Ханли со всех сторон обрушились сильные астральные ветры, словно бесчисленные острые лезвия. Всё тело Ханли было окутано слоем лазурного света, но этого все равно было недостаточно, чтобы грубый песок не хлестал его по лицу. Его глаза слегка сузились, когда он повернулся в определенном направлении, а затем начал лететь сквозь астральные ветры полосой лазурного света. Внутри буйной бури видимость была практически нулевой, и, хотя Ханли было не очень трудно передвигаться сквозь бурю, его скорость была значительно ограничена, поэтому он не смог уйти далеко, даже пролетев целый час. Как раз когда он собирался разогнаться до полной скорости и одним махом вылететь из зоны действия бури, он внезапно обнаружил, что в пределах нескольких километров от него без всякого предупреждения появились две мощные ауры. Он немедленно остановился и окинул взглядом окрестности, обнаружив в буре справа от него пару неясных человеческих фигур. Только после того, как они пролетели еще несколько сотен метров, они постепенно стали отчетливо видны Ханли, оказавшись молодым человеком в черном и пожилым человеком в парчевой робе. Каждый из них был окутан световым барьером, который сдерживал бурю, и закрученный песок мог оставить лишь слабые белые следы на световых барьерах. Ханли быстро взглянул на две фигуры, и его сердце слегка сжалось, когда он спросил: «Почему вы преграждаете мне путь, товарищи даосы?» Оба они были культиваторами средней стадии истинного бессмертного, и было ясно, что они приблизились к нему не с дружескими намерениями. Более того, по какой-то причине они казались ему смутно знакомыми, но он никак не мог вспомнить, где он их видел раньше. Пожилой мужчина в парчевой робе был весьма озадачен этим вопросом и с недоуменным выражением лица повернулся к молодому человеку в черном. Однако взгляд последнего был по-прежнему прикован к Ханли, когда он холодно фыркнул: «Ты думаешь, что можешь обмануть нас этой своей маскировкой, Ханли?» Ханли был весьма встревожен тем, что к нему обратились напрямую по имени, и на его лице появилось мрачное выражение, когда он спросил: «Кто вы?» Не думаю, что он притворяется брат Фан. Похоже, он действительно не знает, кто мы такие. Может быть, он потерял память? Спросил пожилой мужчина в парчевой робе, слегка нахмурив брови. Какая разница, притворяется он или нет? Нам просто нужно убить его, а затем обыскать его душу, и все станет ясно, холодно ответил Фан Пань. Как только его голос затих, он внезапно исчез с места во вспышке черного света. Все, что увидел Ханли, это размытое пятно, промелькнувшее перед его глазами, прежде чем молодой человек снова появился прямо перед ним, и он набросился на него с длинной черной саблей. Ханли поспешно поднял кулак, чтобы противостоять сабле, но внезапно Фан Пань снова исчез. В результате кулак Ханли ударил в пустоту, заставив пространство впереди яростно содрогнуться, когда он по инерции шагнул вперед. Сразу же после этого он краем глаза заметил полосу черного света,
и руны на лезвии черной сабли начали мерцать, когда она рубанула его снизу под крайне неудобным углом. Было слишком поздно уклоняться от атаки, поэтому он мог только принять ее в лоб, и на его коже немедленно появился слой золотых чешуек, а также его истинная экстремальная мембрана. Раздался громкий ляск, когда Хань Ли отступил на несколько километров по воздуху, оставляя за собой кровавый след. Когда он пришел в себя, на его лице появилось мрачное выражение. Неприметный на вид удар, нанесенный молодым человеком в черной робе, смог пробить как его истинную экстремальную мембрану, так и его золотые чешуйки. После этого удар иссяк и не смог нанести существенного вреда, но Хань Ли все же был весьма встревожен его силой. Однако брови молодого человека в черной робе слегка нахмурились, увидев это, что указывало на его недовольство результатом этой атаки. Что касается пожилого человека в парчевой робе, то он не участвовал напрямую в битве. Вместо этого он держал в одной руке круглую пластину формаций, а указательным пальцем другой руки непрерывно водил по воздуху, словно что-то начерчивая. Более того, из его рукава непрерывно вылетала серия треугольных желтых флажков, прежде чем исчезнуть в воздухе. Взгляд Хань Ли на мгновение задержался на его двух противниках, прежде чем во вспышке белого света в его руке появился белый длинный меч. Молодой человек в черной робе сделал шаг вперед, немедленно преодолев почти 300 метров по воздуху, оставляя за собой след из остаточных изображений, когда он снова набросился на Хань Ли со своей саблей. Хань Ли поднял руку, чтобы блокировать атаку, сумев сдержать саблю, но прежде чем он успел что-либо сделать, перед его глазами внезапно произошел поразительный поворот событий. Остаточные изображения, оставленные Фан Панем, все еще висели в воздухе, и одно из них внезапно выпрыгнуло вперед во вспышке черного света, держа в руках идентичную черную саблю, которой она ударила Хань Ли в живот. Эта вторая фигура была идентична по внешнему виду Фан Паню, и она также излучала ауру средней стадии истинного бессмертного.